Приближается светлый праздник Крещения Господнего, и многие, желая приобщиться к традиции, захотят окунуться в прорубь и тем самым смыть с себя грехи. Казалось бы, все просто. Разделся, окунулся и ушел довольный. Но на деле все обстоит не совсем так. В этом видео мы обсудим основные плюсы и минусы, сопутствующие этой традиции. Узнаем, как купание в зимней воде влияет на организм, и ответим на главный вопрос: действительно ли опасно нырять в ледяную прорубь? Здравствуйте, мои хорошие! Тема крещенских купаний уже неоднократно поднималась на нашем канале. Тем, кто впервые решил присоединиться к этой традиции, я оставлю ссылку на прошлые выпуски под этим видео. В них можно подчерпнуть много интересной и полезной информации, касающейся ритуала омовения в ледяной воде. А сегодняшний разговор давайте начнем с главного. Хоть обычай нырять в ледяную прорубь на крещение традиционно ассоциируется напрямую с церковью, многие священнослужители называют ее опасной для жизни и не имеющей никакого отношения к религии. Настоятель храма преподобного Серафима Саровского на Краснопресненской набережной в Москве, протоиерей Максим Козлов, считает, что крещенское купание в проруби не является обязательным обрядом в церковной традиции России. По его словам, если не окунаться в прорубь, ничего от человека не убудет. А вот что говорит по этому поводу протоиерей Алексий Уминский, настоятель храма Троицы Живоначальной в Хохлах, духовно-свято-владимирской православной гимназии. Я как-то особо не озадачиваюсь вопросом ночных крещенских ныряний. Хочет человек – пусть ныряет, не хочет – пусть не ныряет. Только какое отношение ныряние в проруби имеет к празднику Богоявления Господня? Для меня эти окунания просто развлечение, экстрим. Наши люди же любят что-нибудь такое необыкновенное. В последнее время стало модным, популярным нырнуть на крещение в прорубь, затем выпить водки, а потом всем рассказывать о своем таком русском благочестии. Такая русская традиция вроде кулачных боев на Масленицу. К празднованию крещения имеет ровно такое же отношение, как и кулачные бои к празднованию прощенного воскресения. Как мы можем видеть, окунание в прорубь является сугубо народной традицией, не подтвержденной доктринальным учением православной церкви, позволяющей человеку лишь должным образом настроиться и осознать суть празднества. По ощущениям самих купальщиков, ныряние в прорубь приносит сплошь положительные эмоции и прилив сил. На то есть и объективные причины. Происходит выброс эндорфинов в ответ на стресс, активация парасимпатической нервной системы, сопровождающаяся выбросом других биологически активных веществ типа дофамина и серотонина. Их часто называют гормонами удовольствия, поэтому эмоции экстремалов вполне объяснимы. Если говорить в общем о пользе моржевания и закаливания, то она давно доказана, но неподготовленному организму ледяная вода может навредить. Спазм сосудов от холодной воды, резкий приток крови к внутренним органам – все это испытание тело может не выдержать. Погружение в ледяную воду – сильный стресс. На него резко и мощно реагируют железы надпочечников, выбрасывая в кровь большую дозу сильнодействующих противовоспалительных гормонов, которые в норме выделяются по чуть-чуть. Они угнетают все воспалительные реакции, помогают переносить холод, приспосабливают организм переносить стрессы. Обладателям среднего здоровья опасаться не нужно, ведь через пару дней состояние гормонов придет в норму, и человек даже ничего не заметит. Если же организм хоть немного ослаблен, то через пару дней придется расплачиваться за смелость. Надпочечники будут бешено выбрасывать гормоны максимум 2 дня, а потом возникнет дефицит. Организм резко ослабеет и станет чувствительным к инфекциям. При этом даже самая безобидная инфекция сможет уложить вас в кровать на довольно длительный срок. С медицинской точки зрения ледяная вода, даже если она и освещена, принимает только системные подходы, а не спонтанные. В идеальном варианте начинать закаливаться следует еще с лета. Практикуйте контрастный душ по вечерам, а утром на несколько минут выходите на балкон в шортах и футболке. Это поможет подготовить организм к смене температур. Также с этой целью можно ежедневно обтираться махровым полотенцем, смоченным в холодной воде.
Как бы то ни было, готовились вы к крещенскому омовению или приняли это решение спонтанно, к этому процессу нужно подойти со всей серьезностью. Во-первых, нырять в прорубь можно далеко не всем. Во-вторых, даже людям с отменным здоровьем нужно соблюдать некоторые правила, чтобы не навредить организму. К купанию зимой надо относиться как к шоковой терапии. И человек, который подвергает себя такому воздействию, должен правильно оценить свои возможности. Для начала давайте выясним, кому вообще нельзя купаться в проруби. Людям с воспалительными и хроническими заболеваниями. Любое хроническое заболевание или воспалительный процесс – это противопоказание для экстремальных купаний, особенно тем, кто собирается окунаться впервые. Переохлаждение может стать причиной обострения болезни. Тем, у кого есть заболевания дыхательных путей – бронхит, астма, гайморит, фронхит и так далее. Помните, из-за резкого перепада температур может произойти мышечный спазм и даже остановка дыхания. Людям со слабой сердечно-сосудистой системой. Если у вас хрупкие сосуды, они могут не выдержать резкого спазма от контакта с ледяной водой. Людям с варикозом, атеросклерозом, заболеваниями сердца, артериальной гипертонией, аритмией купаться в проруби запрещено. Людям с заболеваниями почек. Если у человека наблюдается почечная недостаточность, мочекаменная болезнь или пиелонефрит, то купание в ледяной воде может привести к почечному инфаркту из-за резкого спазма сосудов. Также нельзя купаться людям, у которых есть серьезные кожные заболевания, например, псориаз, экзема. Воздержаться от купания следует мужчинам, которые страдают простатитом, аденомой предстательной железы, и женщинам с гинекологическими заболеваниями. Крещенские купания не принесут пользы также гражданам, которые страдают от бессонницы, склонны к невротическим реакциям, находятся на учете у психиатра, получают психологическую помощь. Многие родители тащат за собой в прорубь совсем маленьких детей. Так вот, делать этого категорически нельзя, ведь терморегуляция детей, особенно до 3 лет, несовершенна. Ребенок с легкостью может получить переохлаждение, а родители даже не успеют это заметить. Впоследствии менингит, пневмония и еще с десяток опасных болезней. Особенно купание опасно для девочек. Во время купания они могут получить серьезное воспаление, а то и вовсе заработать бесплодие. Опасность нависает над здоровьем тех людей, в особенности, которые ныряют в воду в пьяном виде или в наркотическом дурмане. Алкоголь усиливает спазм сосудов в холодной воде, что может быть опасным для жизни. Находятся в состоянии переутомления. Усталость прорубь снимет, но холодная вода – это стресс. В состоянии на грани истощения подобного стресса лучше избегать. Купающиеся в одиночку. Омывающиеся в любых стихийных местах, где нет организации обряда. Панически боящиеся холодной воды и морозного воздуха. Все слишком сомневающиеся в себе и в полезности крещенских купаний. Почему не слышно о случаях заболеваний после окунания в прорубь? Как поясняют специалисты Центра молекулярной диагностики Центрального научно-исследовательского института эпидемиологии Роспотребнадзора, статистики заболеваний после крещенских купаний нет. Так же, как и статистики внезапных смертей после окунания в прорубь. А в анамнезе, то есть в медицинской документации пациентов, внезапно скончавшихся после крещения, еще может быть написано «купание в проруби». Но это не диагноз, и в статистику такие смерти не попадают. Они проходят под другими диагнозами, например, сердечная недостаточность или инфаркт. Поэтому, прежде чем решиться окунуться в прорубь, трезво оцените свое состояние здоровья и погодные условия. И если есть хоть малейшие сомнения, то от погружения в прорубь лучше отказаться. А на сегодня это все. С наступающим вас светлым праздником Крещением Господним. Берегите себя и близких. Мира, доброты, честности, справедливости и, конечно, крепкого здоровья вам. Не болейте. Ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на канал «Доктор по соседству» и не забывайте заходить в наши паблики в социальных сетях ВКонтакте и Одноклассники, где каждый день мы делимся с вами самыми полезными новостями из мира здоровья и медицины.